Всем привет, дорогие друзья, другие подруги, здрасте. Поболтушки, ну так, обо всем помаленьку, но еще не само бритье. Честно сказать, удивлен продажей старта, потому что, ну скажем так, 90% того, что было, ушло практически за 5 дней. В магазинах уже практически ничего не осталось. И тут сказывается моя неправильная расстановка сил. То есть, по идее, как правильно делается? Вначале обзоры, да? А потом продажи. А тут получилось так, что продажи опередили обзоры. То есть продажи начались, а обзоры уже начались после старта продаж. Но, с другой стороны, все, что не делается, все к лучшему. Как оно есть, так и есть. По поводу самого станка. Обзорщиков и тех обзоров, которые я вам хочу сейчас показать на канале. Ребят, человек устроен так, что он всегда что-то ищет. Но вся фишка в том, что каждый ищет то, что он хочет. Есть люди, которые, заинтересованы темой бритья и в этой теме все ищут. Таких я на канале приветствую и всегда буду приветствовать. Я сам такой. А есть люди, которые что-то там другое выискивают, которым нужны интриги, скандалы, расследования, там бла-бла-бла, всякая кишкотня вот это. Это те люди, если они не тревожат нашу безмятежную жизнь канала, я на них не обращаю внимания. Если вдруг где-то что-то поднимается, то я просто их баню. Я это говорил не раз и повторю еще. Я лучше потеряю 100, 200, 300, 1000 подписчиков, но зато у нас на канале будет все тихо, спокойно, нормально. И можно говорить конструктивно. Вот тебя лично интересует тема бритья? Давай к нам. Это то место, где ты сможешь об этом поговорить. Если тебе нужны какие-то не очень такие вот, не связанные с бритьем напрямую вещи, то я терплю до поры до времени, потом просто этих людей выбираю. Вот как Вася Пупкин или Вася Деточкин, вот что-то вот какое-то вот такое. Он недавно у Стаса на канале отписал, что все это говнище, все это дарам-дарам, вот жилет самое лучшее, там никто ничего не придумал, все остальное днище. Умом я понимаю, о чем говорит этот человек, но вот в моем личном восприятии, если ты нашел что-то свое, так береги это, радуйся. Ты нашел кассетники, так я счастлив за тебя. Но когда вот это счастливое создание, которое что-то нашло, начинает всем подряд в уши жужжать, что вот вы заблуждаетесь, ребята, это мягко, а иногда прямо, вы дебилы, потому что вот это правильно, а вот все, что у вас, это неправильно. В моем понимании это не то, что мы все ищем. Я таких людей выбираю. У себя на канале я его уже забанил. По причине простой. Он напишет какую-нибудь кишкотню и сотрет свое сообщение. Вы все этого не видите. Но у меня в сообщениях стоит. Я не поленился, нашел, где еще не потерто его сообщение, и убрал его нахрен с канала. Я терпеть ненавижу, когда мне кто-то указывает, что мне делать. Я сам знаю, что мне нужно. Подсказывать, да. Совет, да, ребята, я только за. Но когда мне говорят, что нужно делать это и это правильно, я начинаю активно сопротивляться. Я думаю, как и многие из вас. Поэтому я таких персонажей не терплю. По поводу обзорщиков. Ребят, все те ребята, которых вы сегодня увидите, давайте начнем с того, что никому из них станки не достались бесплатно. В той или иной мере они все оплачены. Есть люди, которые просто напрямую за них заплатили, как тот же самый дядя Федор или Гриша 26. Есть люди, тоже поступившие хитро, допустим, вот как Антон СК Атникс. В первый же стрим, после того, как он был в курсе, что станок поедет к нему, он просто зашел на стрим и практически полную стоимость станка задонатил. То есть он его тоже купил. Остальные обзорщики, они отдарились так, что мама не горюй. Если взять, допустим, Андрея Левченко, так он мне столько ништяков прислал. Я каждый раз сейчас, когда только думаю о них, у меня шкура дыбом, потому что это то, от чего я пищу. Еще неизвестно, что дороже. А Александр Тернавский возьмите. Какую лялечку, чашечку он мне с Украины прислал. Так я вообще просто, я жду не дождусь, когда она появится в обзоре, потому что я за этой чашкой кипятком брызгал уже ого когда. Это я все к тому, что, ребята, если кто-то хочет найти проплаченные обзоры, он их всегда найдет.
Хочет, найдет. Но в моем случае этого нет совершенно по одной простой причине. Какой смысл заказывать 100-500, я это уже у Стаса написал, проплаченных обзоров, если рано или поздно эти станки возьмут в руки обычные люди. Те, которые смотрят меня, те, которые меня не смотрят, те, которым я нравлюсь, не суть важно. Станок до них дойдет. Да ты хоть кучу этих обзоров делай, если этот станок говно, так он говном и останется. Никакой обзор этого не исправит. Если это так, серая уточка, посредственность, то никакой обзор не исправит и этого. Все, что мне нужно было от тех людей, которым я отослал станки, это их мнение. Немногие из вас, которые приходят смотреть мой канал, ставят любо. Если бы каждый из вас поставил любо, вы представляете, что бы было с этими видео? Мы давно уже заполонили весь российский сегмент Ютуба. Я от вас этого не требую, вы этого не делаете. И по итогу 100, 100, 500, 150, там, 200 любо. Ну да, такое бывает. Но чтоб половина поставила, или там, ну, средний просмотр видео там 2-2,5 тысячи. Что, столько любо? Такого не было никогда. И я думаю, что не будет, потому что все вы, точно так же, как и я, не любите, когда вам указывают, что делать. Вот попроси я вас сейчас, ребята, вот давайте вот под этим видосом поставьте любо. Ну, 20%, если откликнуться. А те люди, которым это не в тягость, которым это, ну, в принципе, ничего тяжелого не составляет, они как ставили, так и будут ставить. Как, впрочем, и те, которые ставят дизы. Это тоже сторона Ютуба. Ну, по сути, они выражают свое мнение. Для меня лично непонятно. Я на них просто не обращаю внимания. Они что есть, что нет. Вот знаете, вот, если на любы ты обращаешь внимание, потому что, ну, это свойственно в натуре человека. А на дизы я перестал обращать внимание с тех пор, когда появилась там анонс, или как вот на Ютубе вот эта новая фишка. То есть самого видео как бы еще вроде нет. А вот YouTube уже говорит, вот смотрите, там вот будет это. И когда вот даже в таком случае стали появляться дизы, ну о какой объективности можно говорить у тех людей, если даже еще не видя самого продукта, а дизы уже лепят? Ну то есть, ну, о чем там говорить? Ну хочется человеку, ну пускай он это сделает, ну пускай он себя потеребонит маленько, и ему будет легче. Ну пожалуйста, я буду помогать, я буду пускать все больше и больше видео, чтобы ему было все легче и легче. Так что информация. Это все, что мне нужно было от тех людей, видео которых вы сегодня увидите, их мнение. Потому что из вас многие этого просто не пишут, отписывают единицы. А это конкретное видео, в котором ты можешь услышать конкретное видео того или иного человека. Ну и плюс ко всему, конечно же, это видео, кроме меня, это мнение, кроме меня, смогут увидеть еще многие-многие, потому что люди это выкладывают на своих каналах. Ну, это я так нежно и плавно подвел все к тому, что я хочу сегодня сделать. То есть вот все те видео, которые вы сегодня увидите, это видео разных людей, видео с разных каналов, людей разных и по типажу, и по опыту жизненному, и по всем своим хотелкам. Ну, то есть это не одинаковые люди. Но тем не менее, одна единственная деталь, которая все это определяет, это они бреются стартом. На разных лезвиях, с разными мылами. Но вот их впечатление обо всем этом, как они все это воспринимают. Некоторые настороженно, некоторые так вот нараспашку, как я это умею. То есть вот все по-разному. Вот это я вам и предлагаю к просмотру. Плюс, кто не любит этот формат, а любит так почитать с чувством, с толком, с расстановкой, под этим видео вы найдете две ссылки на две темы. Первая из них появилась, это «Перший украинский» от Александра Тернавского. Да, это от него первая появилась. А вторая — это наш российский форум BBS Шавин, по-моему, что вот там посмотрите по ссылке. Это Антон оставил свои замечания по поводу станка. Плюс на украинской стороне еще никто не присоединился, а с нашей, с российской, уже появились люди, которые тоже получили в себе на руки старт и пишут свои впечатления. Так что любой из вас, у кого есть станок, я с вами договариваюсь, ребята. Проплачивать не буду, но договариваюсь. Если хотите, зайдите, отпишите в ту тему. Что будете писать, решите сами. Но такая тема уже существует. Но по поводу того, на что людей тянет, что они ищут. Ребят, по-моему, все легко и просто. Есть новый продукт. Если он хорош, это хорошо. Если это серая уточка, так себе,
Ну, так это тоже как бы все ясно, понятно. Если это отстой, который внимания это не стоит, и который не может не то что конкурировать с кем-то, а вообще просто так вот, чтобы к вам в коллекцию попасть, недостоин, так этого тоже никто рот не закрывает. Люди тоже точно так же могут сказать. Я заранее вас предупреждал, что я не рассчитываю на стопроцентный успех. Я прекрасно понимаю, что все люди к этому относятся по-разному. Но как можно большее количество хороших голосов собрать, это да, эта задача ставилась. Ну а как внешне? Ну, в первой партии как могли, так постарались. Не всем он может прийтись по душе. Есть такие люди, вот как, например, вот Триммер с украинского форума. Он вышел спокойно, сказал, ну что, ну уродец, что, или фото такое, или что-то там, ну короче. Ну, то есть вот, те злыдни, которые пускают ядовитые слюни, вот у кого нужно учиться. Человек думает, он вышел и прямо сказал, без всякой злобы, без всякой истерии, без всего. Вот к этому нам нужно, ребята, все стремиться в наших российских, украинских форумах. Потому что, ну, как не зайдешь на какой-нибудь английский или какой-нибудь американский, ну, там все уважительно с друг другом общаются. Если есть какие-то оппозиционные или противоположные точки зрения, ну, так они спокойно выслушиваются и спокойно, аргументированно люди говорят. Но когда сталкиваешься с тем, что у нас процветает, цветет и пахнет, ну, пахнет в кавычках, допустим, на том же самом синем форуме, ну, ребята, ну, или голубом, как там правильно, ну, иногда просто оторопь берет. Ну, откуда столько злобы, откуда столько ненависти, откуда столько вот этой вот внутренней агрессии? Это вот что, им жены все не дают или что? Или они в завязке там ждут, не дождут, когда неделя кончится, чтобы бухнуть? Вот откуда это у людей? Вот этого я понять не могу. Но, с другой стороны, я сам от этого дистанцировался, я туда не лезу, я этого не вижу, не трогаю, не шупаю. Мне в этом купаться не интересно. Кому интересно, это потрогать, пощупать, ядку этого хапануть. Ну, он туда идет и хапает, глядишь, и с него там что-то вылазит, тоже вот подкармливается это. Но это не то, к чему нам нужно стремиться, ребят. Я думаю, что вот та спокойная, тихая, благоухающая нашими вот этими всеми пенами от бритья и кремов гавань бритья, вот это то, к чему мы каждый-то в принципе в душе-то и стремится. Почему новички каждый раз, когда заходят в эту тему, у них глазки-то разбегаются, они как ребенки малые, дети сопливые в детском мире, вот так вот стоят, хочу это, хочу то. Почему? Они чувствуют вот ту самую пушистость, доброту, что есть в этом мире бритья. Так зачем туда столько говнища и яду лить? Для меня это непонятно. Но те люди этим живут, и, видимо, им это нравится. На этом закругляюсь. Приятного вам просмотра. Все те видео, про которые я вам говорил, выложу сегодня. И, кстати, под каждым из этих видео будет ссылка на первоисточник. И если вам вдруг интересно то, что вы увидите, вы всегда можете подписаться на тех людей. И многие из них будут просто прогонять старт еще и на других лезвиях, с другими мылами, с другими помазками, но не суть, в разных условиях. Возможно, у вас в голове есть какая-то комбинация, которую вы хотели бы задать и в которой хотели бы проверить этот станок, который сейчас выходит на рынок, вернее, уже вышел. Так вы могли бы там людям и напрямую подсказать. Так что ссылки на первоисточник смотрите под этими видео. Ну все, на этом пока-пока. Пошли на поболтушки, ну а потом бритье, то, которое я так прекрасно профукал. Но сейчас я микрофон уже проверяю. Сейчас меня на это уже не возьмешь. Все, догоняйте.